Хор поет над миром здешним, тает песня на устах. Непослушным людям, грешным, Бог пожертвовал Христа. Его милость не напрасна, если Он явился сам в неприметных, бедных яслях вифлеемским пастухам. Без величия, без вида, муж страданий и скорбей, никого Он не обидел, но распят был за людей. Он пришел разбить оковы, разбудить того, кто спит. Он пришел заветом новым ад навеки победить. Пусть декабрь, но в сердце рядом светит синий, теплый май. В откровении Иоанну был показан чудный край. День придет, и мы там будем, если верим, если ждем. Преклонитесь, братья, люди, пред Спасителем вождем.